Тема сегодняшней встречи — правда и ложь. Почему люди лгут? Почему так трудно всегда говорить только правду? Люди настолько пропитаны страхами различного рода, что правда затерялась где-то там в дебрях, и ложь, как проявление страха, стала естественной и повсеместной. Вся ложь, она идет из страха. Человек просто боится. Люди всегда лгут из-за страха. Причем неважно, страх этот, страх наказания, страх оценки, страх нежелания кому-то сделать больно. Это страх. И у людей так принято, в реальности людей текущей, врать. Когда-то во времена Золотого века люди практически не врали. И где эти люди сейчас? Века ли все изменилось? Сейчас бывает в нашей жизни 100% лжи. И это не изменить до следующего Золотого века. Кто-то пытается быть честным, но такие люди долго не живут в нашей реальности. Да, трудно, приходится врать всем. Но поскольку это общепринято, то, хотя на самом деле ложь порицается во всех системах, но тем не менее лгут все. И ничего тут не сделаешь. Бывает, не хочется говорить правду человеку, чтобы он не расстроился или не разозлился. Бывает, врач не говорит пациенту страшный диагноз, чтобы тот не упал духом. Можно ли сказать, что иногда действительно ложь во благо? Ложь во благо не может быть хорошей, потому что это ложь. Она не может быть святой вообще никакой. Человека вводят в заблуждение, он теряет возможности. Та же самая медицина. Если человеку наврали, не желая его расстроить или расстроить его родственников, то они, по крайней мере, одну возможность выжить у него отняли. Он просто умирает в неведении. А если бы знал, мог бы что-то предпринять. И так во всех делах. В принципе, врать нехорошо. Мы об этом уже проговорили. Но врут все. В этой реальности без этого нельзя, очевидно. Сам термин «ложь во спасение», он создан тоже из страха, что человек не может сказать определенную вещь, которая может расстроить собеседника. И оттого придумали фразу «ложь во спасение». Хотя лжи во спасение не бывает. Правда, она все равно остается правдой. И если человек ее не узнает, а неприятная ситуация все еще есть, то просто это подстава для человека. Но если мы говорим о врачебной лжи, то это, условно говоря, нежелание врачей возиться с пациентом. И не обязательно ему говорить диагноз, но ему нужно сказать все то, чтобы болезнь либо облегчить, либо сопроводить пациента в его диагнозе, в его прохождении болезни. Ну а здесь, конечно, отмахнуться как на отвали. Вот я не буду тебе говорить диагноз, скажу, что у тебя грипп, а на самом деле там гораздо все круче. Поэтому это тоже это не профессионализм, это врачебная слабость, по сути дела, профессиональная. Что делать, когда не хочешь говорить правду, а из тебя ее буквально вытягивают? К примеру, о каких-то обстоятельствах своей жизни. И не всегда получается уйти от разговора. Иногда даже проще соврать, чтобы отвязаться от навязчивых расспросов или сказать частичную правду. Но после этого остается неприятный осадок. Как поступать в такой ситуации? Как ни забавно, но здесь поднят тоже пример страха социального. Но боится в данном случае не спрашивающий, а отвечающий. Когда человек начинает отвечать из любезности, но нехотя, он тоже боится, просто боится обидеть собеседника. Сильный же человек скажет, как он думает. То есть не лезь не в свое дело, пожалуйста. Тут уже дальше идет вопрос тактичности, но в целом это тоже произрастает из страха. Когда нам не хочется что-то говорить,
Ну вот когда, условно говоря, заходит на твою границу, интимную территорию, то тогда можно сказать, что ну вот этим и ограничимся. И это мое личное дело. Я имею право оставить это без огласки. Но это будет, во всяком случае, честно. И на самом деле очень глупо, когда люди начинают обнажать все свои подноготные и все свои тонкости, особенно касающиеся личной жизни. Однако сейчас это стало определенным брендом, что как можно круче рассказать о своей жизни. Но мудрый человек никогда не будет себя обнажать. У человека всегда есть выбор, врать или не врать. Можно заключить дурака. Это иногда тоже срабатывает. Тут не идет речь о лжи, а речь идет о творчестве, о выдумке, о фантазии. Ну, не все это могут. Но вообще, конечно, теоретически лучше сказать правду. Сказал, отрезал. Либо не говорить вообще ничего. Есть люди, которые считают своим долгом в любой ситуации донести правду до окружающих. Есть и такие, кто готов отстаивать свою правду с применением физической силы. Но приносит ли это пользу им самим и окружающим? Правдорубы — это люди, не способные принять тот факт, что другим не обязательно знать то, что они думают. Чаще всего это люди, которые, опять же, боятся остаться в одиночестве, что их мнение никто не узнает. И пользы они своей правдой никому не несут. Мудрый человек оставит свое мнение при себе и примет мнение другого. Говорить правду и бороться за правду — это разные вещи. Можно быть честным, а можно быть навязчиво правдивым. И это навязчивость реально портит жизнь и самому правдолюбу, и тем, кому это он правду пытается навязать. Лучше просто быть честным и не обязательно таскаться с этой правдой по свету, а просто с ней жить. Но вообще правдорубство и борьба за правду, я полагаю, что это от глупости. Потому что мудрый человек, он знает, что у каждого человека своя правда, и каждый судит со своей колокольни. Правда и истина. В чем отличие? Но истина одна, а правд много. Ну, по сути дела, каждый человек имеет свою картину мира, свой фильтр, свое восприятие, поэтому каждый будет иметь свою правду. Истина, она порождается после того, как человек узнает все ее аспекты, все эти правды. Когда на цилиндр светят с разных сторон, одна тень показывает круг, другая прямоугольник, но истиной остается цилиндр. Правда и истина — это совершенно разные вещи. Истина может быть правдой, но правда не всегда истина. Вода в реке для одного может быть холодной, для другого теплой. Это правда. Причем у каждого своя. Но истина в том, что в реке течет вода. И это истина для всех. Правда и для рыб, и для людей, для водорослей, и для самой реки. То есть эти вещи не стоит смешивать. Это из разных горизонтов, из разных уровней.